Как легко у тебя получается расставлять факты, как тебе удобно? Вчера ты обвинял родителей, сегодня же виноваты дети. Нет никакой вины в сексуальности у ее истоков. Только после того, как река протекла сквозь города. Я осуждаю твою новую теорию. Она мне претит. Ты думаешь, я стану рисковать своей репутацией человека и врача только ради моего имени на еще одной книге? Мы можем указать наш вклад отдельно, если хочешь. Нет, я никак не хочу быть с этим связанным. Хорошо, тогда давай уберем одну главу. Слава Богу. В таком случае я представлю ее в качестве доклада на следующем медицинском конгрессе. И в ту же ночь закончишь свою карьеру. Фрейд. Зигмунд. Твой отец просил меня присмотреть за тобой, занять его место в твоей жизни. Ты принял меня. Я любил тебя как сына. Да, и я тебя любил. Как твой духовный отец, я запрещаю тебе читать эту работу. Однажды приходит время, когда ты должен оставить всех отцов и... стоять один, сам за себя.